Виїзний прийом в Інституті монокристалів провела голова області Юлія Світлична. Людмила Волошина – молодший науковий співробітник закладу. Звернулася з проханням виділити матеріальну допомогу своєму колезі. К сожалению, у нього рецидив рака легких, він зараз проходить лечення. Юлія Олександровна сказала, що наші питання будуть винесені на сесію. И я надеюсь очень, что будет положительное решение. Очень замечательно, что Юлия Александровна уделяет большое внимание вопросам здравоохранения и особенно то, что под ее патронатом и контролем будет построен новый онкологический центр. Основные проблемы у нас – это дороги, как всегда, хотя есть какие-то небольшие изменения к лучшему. В 2011 году закрыли Покатиловскую больницу. Эта территория с того времени приходила в запустение. Есть надежда, Юлия Александровна сказала, что все вопросы раздала начальник департамента. Це буде рішатися. Юлія Світлична закликала начальників обласних департаментів приділити особливу увагу всім озвученим питанням та взяти їх під особистий контроль. В тому числі питання стосовно здравоохранения, нужно буде взяти на личный контроль і людям помочь, особенно там, где наша помощь требуют люди срочно. По самоорганизации населения, по культурным объектам и по культурной спадщине тоже можно разработать, привлечь возможности не только областной администрации, а еще и вузов, для того, чтобы совместно с громадой, органами власти, ну и привлекать новые возможности. Також звучали запити від людей щодо покращення стану доріг, маршрутного та залізничного транспорту та інші. Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив».